Що затримані, розумієте? Так, да, зміна. Чи передавали ви росіянам інформацію про Збройні Сили України? Передавав. Яким чином ви її передавали? Через телеграм-канал. Чи передавали відомості про Передавав. І з якою метою ви її передавали? Ностальгія по Соєцькому Союзі. По той информации, вот, что я тебе давал, хочу увидеть результат своей деятельности. Я тебе скажу так, из 10, из 10 э, того, что ты мне сказал, 8 отработано положительно, на пятерочку. Э, мой товарищ сейчас э, в Москве, в Генштабе России, понял? А он был э, у нас на Антоновском мосту. Днепр э, там, ну короче, полковник. То он мне говорит, говорит э, 8 э, из 10 8 по твоей информации отработано на пятерочку. Большое спасибо. То есть, была отработана, была отработана, была отработан, э, вот этот там, э, тоже техника была, пацаны отработали. Скажи мне, а вот этот он с военными или с этими, с ГРУ? Ну, ФСБ, ФСБшник. ФСБшник. Он мне сказал, что ФСБ.